Всем привет! С вами Сад-Огород. Схема формирования колоновидной яблони. Итак, мы посадили колоновидную яблоню. Как у обычной яблони есть крона, у этой яблони кроны не бывает. Здесь просто есть несущий ствол, на котором, значит, расположены яблоки вблизи основного ствола, поэтому она называется колоновидной. То есть яблоня получается в виде колонны. Есть много способов образования плодовых звеньев. Вот один из них я вам и расскажу сейчас. Значит, мы сажаем колоновидную яблоню и обрезаем слегка лидирующий побег для того, чтобы спровоцировать рост боковых веток. Осенью у нас вырастет вот такая вот яблонька. Здесь у нее есть продолжение роста лидирующего побега и образуется какое-то количество веток. Здесь все нарисовано условно, схематично, поэтому сколько у вас будет веток, 2, 3, 4, это уже зависит от сорта и от условий роста этой яблони. Весной, это сейчас осень, а весной мы отрежем эти однолетние ветки на 2 почки, вот таким образом. Это будет весной. Итак, весной у нас яблоня будет выглядеть вот так. Каждая обрезанная ветка с 2 почками. Осенью второго года у нас появятся в верхней части однолетние ветки, которые мы весной тоже обрежем на 2 почки. А те, которые у нас до того росли, они уже имеют вот такие вилки. Мы весной также верхнюю часть вилки обрежем на 2 почки. А эту веточку мы оставим, она у нас будет плодоносящей. Вот так будет выглядеть весной 3-го года колоновидная яблонька. Значит, здесь мы обрезали уже однолетние ветки на 2 почки. Здесь верхний отросток мы тоже на 2 почки обрезаем. А нижний отросток, он у нас будет давать в этом году уже первый урожай. И будет выглядеть примерно осенью вот так. Вот у нас урожай первый. Здесь мы формируем опять весной 2 почки, а эта ветка у нас будет плодоносящей. А та, которая отплодоносила в этом году осенью, мы ее отрезаем на кольцо. Это будет следующей весной. Здесь у нас образовались вилки. Это у нас плодоносящая ветка, а вот тут вот мы на 2 почки обрежем, как обычно, верхнюю часть, чтобы образовать новое плодоносящее звено. Ну, здесь, как обычно, однолетние на 2 почки. Итак, весна 4-го года у нас уже выглядит вот так яблонька. Прошлую ветку плодоносящую мы отрезали, как мы видим. Эта ветка у нас идет вперед
на следующий год 2 почки оставляем, а в этом году будут плодоносить вот эти вот ветки. То же самое делаем и с верхними. Однолетние у нас отрезаны. Здесь у нас мы оставили плодоносящую ветку, одну из первых, и на 2 почки верхний побег режем. Вот у нас осень 4-го года. Вот мы видим, у нас теперь здесь плодоносящие ветки с яблоками. Вот. На будущий год четырехлетние вот эти четырехлетние ветки, их придется удалить совсем на кольцо. И к осени здесь появятся новая поросль однолетняя. Из нее будем формировать точно такие же звенья на 2 почки. Здесь у нас вот 3-й год, она еще порастет, а на будущий год мы делаем то же самое. Режем на кольцо и образуем новые плодоносящие звенья. Точно так же, как и на нижнем ряду. И так все идет по кругу. Спасибо за внимание.